Если не хочется портить фасад кухни мебельными ручками, ну или не можете определиться, какие лучше, или найти подходящие, то, на мой взгляд, отличным вариантом будет торцевая скрытая ручка. Они бывают разных размеров, но я купила 60 сантиметров, чтобы она была по всей ширине дверцы моего шкафчика. И тогда это будет не просто ручка, а дополнительная защита дверцы от влаги, что очень важно для шкафчика под мойкой. Ее достаточно просто прикрутить на шурупы. Но чтобы исключить попадание влаги, я решила нанести еще слой силиконового герметика. На всякий случай. Теперь можно прикручивать. Так, кстати, ручка будет держаться плотнее, и можно не бояться открывать дверцу даже мокрыми руками. Ну все, ручка встала просто идеально. Я очень долго думала, какая ручка сюда подойдет. Боялась испортить фасад, если вдруг мне не понравится. А оказалось все просто. По-моему, классно получилось. И главное, ничего лишнего.